Заседание Народного собрания Гагаузии от 16 мая было перенесено из-за несогласованности по кандидатурам членов Центральной избирательной комиссии автономии. Если заседание переносится, нарушается закон о выборах, отметил первый заместитель Башкана Валерий Яниогла. Говоря о причинах переноса заседания Народного собрания Гагузии на субботу 19 мая, депутат Илья Чулак сообщил, что некоторые вопросы депутатам следует более подробно изучить. Однако Валерий Яниогло так не считает. Он заявил, что истинная причина заключается в том, что депутаты так и не смогли согласовать выдвигаемые в Центральную избирательную комиссию кандидатуры. Валерий Яниогло выразил свое сожаление тем фактом, что рядом с покинувшими зал депутатами оказалась и председатель законодательного органа Гагузии Анна Харламенко.

я не знаю, что нужно. Нормально, это нормально. Это нормально. Я не знаю, что нужно. Это нормально. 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 Это Это нормально.

согласно действующему законодательству о выборах центр избирком назначается за 65 дней до даты выборов если заседание на котором будет утверждаться состав цик откладывается на субботу это означает что нарушаются сроки и соответственно законодательство тогда выборы будут проведены не в срок а депутаты нсг лишнее время будут находиться у власти заключил заместитель